Стоп, стоп! Маршалок еще не отдал голову. Слово. Аня Маршалок. Битва! Итак, по вирішенню маршалку і головного маршалка турніра перемога віддається рицару Кирилу. Ну і приз симпатії глядачів, я так зрозумів, так само віддають Кирилу глядачі наші. Дякую за добру підтримку. Дякуючи вашей поддержке, и бойцы будут биться с большим жаданием, больше силы у них будет. Это будет демонстрировать, будут наилепшие свои здольности. А зараз на ушранки запрошенные бойцы. Кшиштоф Пшездецкий и пан рицар з мянушкою Почвара. Зараз поглядим, ці відповідають своїй мянушці. Пані маршалки розбираються, хто за яким бойцом лічить удари. Битва! Детский воспробовал по силе атаку Алия Почвара, не глядячи на то, что соступая, поглядите, соступая в габаритах, Алия як таки шаленый тик, сопротивляя Почвара, не сдается, тисни пана Кшиштофа. Може і ударів таких акцентованих просто не наносить, але ось так іде на пролом. Як мураш тягне цеглу. Стоп, бой! Ось такі гарячі, аж спинитися не можуть, як заяліся. Вам сподобалося, панове? Вити аплодисменти, пане рицарю. По вирішенню маршалку перемога віддається Кшиштофу Пшездецькому. Але я думаю, і пан рицар Почвара заслуговує аплодисментів ваших, бо отчайно змагався. Ну що ж, зараз ми удокладним головного маршалка, хто у нас викликається у шранки. Так, нічого не змінилося, зачинщики у нас засталися, їх поки що ніхто не змог вибити. Итак, у нас зачинщиков пан Кшиштоф Пшездецкий, Зигфрид и Кирилл. Обрали бойцы себе. Первыми бьются Зигфрид и Кейсту. Зигфрид и Кейсту бьются первыми.
Подрихтоваться. Подрихтоваться. Вырвидубу и Кириллу. Такой спокойки, тут у нас пауза, я вам могу трошки ще розказати про рицарські турніри, про бої. Першопочатково рыцарские турниры для умелых, опытных бойцов, это был таки добрый сродок поправить свое финансовое становище. Была справа тем, что до 14-го столетия переможенные рыцари отдавали переможцу свои доспехи и своих боевых коней. А боевые кони, я вам скажу, коштовали ого-го, яких грошей. И вот был такие Уильям Маршал. И он разом со своим сябром выиграл тягом года 103 битвы. 103 битвы на турнирах. Ну и отповедно у него было напополам с товарищем больше 50 коней и больше 50 доспехов. Это велизарная сумма грошу, коли перевести. Ну а тем часом бойцы у нас подрихтовались. Зигфрид праворучен меня. Есть тут леворучен меня. Есть тут белый тур. Зигфрид Кайзер, Москва. Бойцы, я бачу, готовые. Маршалки разобрались, кто за кем. Разбираются маршалки, кто за кем, подличивая акцентованные менавито удары. Бойцы готовы, маршалки готовы. Битва! Зигфрид пошел в атаку, Алексей тут отказывая. Долю нанес несколько ударов, але Зигфрид наседает досить жестко. Отчаянно борется Хейстут, а Зигфрид иде наверх. Зробили невеликую паузу бойцы и далее обмениваются, пробуют обмениваться ударами, ставят блоки. Стоп, бой! Нагадаю, Зигфрид праворучен мне, есть тут леворучен. Перемога отдается Зигфриду. Клуб Кайзер, Москва. На ушранке выкликаются Вырвидуб и Кирилл. Подрихтоваться. Кшиштоф и Вячеслав. Витайте, боец Вырвидуб. Белый тур. Кирилл. Дружина Патрика, Городня. Глядачи вызначились со своим, так сказать, за кого им заузеять. Бойцы готовы, маршалки разобрались, кто с кем биться. Битва! Вот Вырвидуб одразу на контратаке пошел, наносит удары, користається своим ростом, але не завжди чомусь он зблизився з суперником и легким рухом кинул на землю его. Больше скористав його рух правильно. Як на мой погляд, занадто близко подходить Вырвидуб до суперника, не треба було прямо так зближатися. Треба було використовувати свій рост, далек наносить удари. Ну, в принципе, не так добрые удары наносит, але мог бы это робить больше эффективно. Притомились уже трохи бойцы.
Особливо відчувається це по Кирилу. Тим не менш, от Кирил час от часу. Стоп, бой! Бойцов просят разместиться на те же место, где они стояли. Здесь стояли бойцы. А по решению судейства маршальства перемога отдается Кириллу. Сюди зараз у шрамки викликаються Кшиштоф Пшездецький і Вячеслав. Ваши аплодисменты, Кшиштоф Пшездецький. Таємничий рицар з Менську. И мы чекаем рыцаря Вячеслава. Бойцы готовы, маршалки. Битва! Кшиштоф одразу без обиняков перейшов в атаку. Вячеслав спробував спробують тримати дистанцію бойці. Не уходит таки в клинч. Но это дает возможность их маневровать и наносить один одного удара. На мой взгляд, Кшиштофу удается больше нанести удару и забить больше акцентовать. Ну, але все будет, как скажут маршалки, як я випадку. Один и другой боец досить техничный, его спиновида на технице, экономящей силы, имкнуться, отримать перемогу, нанести большую колькость ударов. Вот зараз несколько добрых ударов проводит Кшиштоф Пшездецький. Умеет он проводить атаку сверху и стоп! А в этом бою перемога отдадена Кшиштофу Пшездецькому. А маршалок закликає, призывая сюди у шрамки зачинщиков этого сегодняшнего турнира. Кшиштоф Пшездецький так и застался. Зигфрид. Кирилл, Зигфрид и Кшиштоф Пшездецький. Зачинщики турнира. Пока что их так и не выбили. Но и у нас супер зачинщиков. Пока что комичная ситуация. Застался один смелый рыцарь. Отрываем этого одного такого отчаянного небараку. Ему придется... Пан Гродан будет змагаться, пан Гродан с белого тура, а будет змагаться с Зигфридом с клуба Кайзер. Хочу сказать, что тяжковато приходится бойцам-зачинщикам, бо коли у інших, хто викликає, їх є можливість трошки передихнути, со свіжими силами уступити у бой. А бойці-зачинщики, ось уже, наприклад, у Зігфрид,
Перед гэтым провели и выиграли не один бой. Ну что, пан Гродов, Белый тур, Минск. Зигфрид, Кайзер, Москва. Ну, пока бойцы рихтуются, давайте экзит-пул. Кто за перемогу Зигфрида? А кто за перемогу пана Гродова? Я думаю, пану Гродонову нададут силу ваши аплодисменты и подтримка. Маршалки разобрали, кто за каким бойцом будет лечить удары. Бойцы готовы? Битва! Ох, пан Гродов так пропустил удар. Возможно, не глядячи на меньшие габариты, так отбил нас, пробуя прессинговать пан Гродов. Але Зигфрид так само умело наносит удары. Наносит досить добрые удары бойцы один по одному. Стоп, бой! Стоп, бой! Все. Битва! Бо поднялось и забрало, тому маршалки спинили бой. Але все стало на месте, и бой протягивается. Пан Гродов пробует час от часу войти в клинч, наблизится. И вот тут уже справа за маршалками будет правильно подлечить удары. Бо и один, и другой боец окучивают. Стоп! Стоп! Стоп, бой! Вам сподобалось? Маршалок просит на месте развестись першопочатковые бойцов Гродона и пана Зигфрида. А по решению судейства маршальства перемога отдается пану Зигфриду. И таким чином так бойцов зачинщиков и не выбили. Шановне панство, господарство, я ще раз хочу сказать, нагадать, что покуль отбывались затятые бойки у нас тут у Шранках на ресталище, нам подыгрывали музыки заславутого гурта Хардвуд. Ну и маем великую просьбу до іх, яка буде виражатися у ваших аплодисментах, каб яны яшчэ нам что-нибудь заиграли, покуль буде разбираться гэтае ресталище. Калі ласка. А пасля таго, як ресталище буде разобранное, перед вами выступит перед вами будет конное представление от клуба «Золотая шпора». Ну, але поколькі «Золотой шпоры» придется еще рихтоваться, бо это будет цікавый выступ, який потребує шмат технічних намаганняў, абсталяванняў, то как вы не нудились, не сумовали, перед вами еще будут у нас сюрпризы, выступы цікавых